जय राधा माधव जय कुंज विहारी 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 जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गिरिवर धारी जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गिरिवर धारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी जय यशोदा नंदन जय ब्रज जन रंजन जय ब्रज जन रंजन जय यशोदा नंदन जय ब्रज जन रंजन जय ब्रज जन रंजन जय जामुनतिर वन चारी जय कुंज विहारी जय जामुनतिर वन चारी जय कुंज विहारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे हरे राम हरे राम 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 हरे हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि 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 बोल हरि बोल हरि बोल हरि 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 बोल हरि साई गौरंग जय हरि साई गौरंग ताई गौरंग जय निताई गौरंग हरि ताई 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 गौरंग जय सचिनंदन जय सचिनंदन जय सचिनंदन जय सचिनंदन बोला हरे कृष्ण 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 हरे हरे बोला हरे कृष्ण
Krishna Krishna Hare Hare Bolo Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Bolo Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Hari Bolo Hari Bol Hari Bolo Hari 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 Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol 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 Gaur Brahmanandee Hari Om Ajnanatimirabhasya Jnananjanashalakaya चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय यस्तदालय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः वृंदाय तुलसीदेव्यै प्रियाय केशवस्य च कृष्णभक्तिव्रतदेवी सत्यवत्यै नमो नमः तमादिदेवं करुणानिधानं तमालवर्णं सुहृदावतारं अपार संसार समुद्र सेतु भजामहे भागवतं स्वरूपं जं प्रभजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायन विरहकातर आजुभाव पुत्रेति तन्मयतया तरवो विनेदुं स्तं सर्वभूतहृदयं मुनिमान त्वस्मि श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसादि गौरभक्तवृन्द बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण यू कैन स्पीक समथिंग ओके आई कैन टेल लिटिल बिट यू कैन टेल इन ग्लोरी ऑफ होली नेम ओके यू कैन टेल इन ग्लोरी ऑफ होली नेम फर्स्ट ऑफ ऑल After that, I can speak a little bit, then you can tell. Я записываю еще устройство, вчера оставила в комнате. Если кто-то видел, там Sony серебряного цвета. Вот такое. Внизу в зале? Ага. Там, где я переводила, там должно быть у меня. Смотрелась? Hare Krishna. Or I tell you, you can tell a little bit. Ага. Вот. Can you tell first of all, I am offering my unlimited obeisances to my spiritual master, Nithilila Prabhishtam Vishnupada Shtodara Satasri, Sri Srimad Bhakti Sriru, Siddhanti Goswami Maharaj. Same obeisances offering my Sikha Gurudev, Nithilila Prabhishtam Vishnupada Shtodara Satasri, Sri Srimad Bhakti Vedanta Srila, Narayana Goswami Maharaj, all Vaisnavas and all Vaisnavis. Прежде всего я предлагаю свои нижайшие поклоны моему духовному учителю Нитилилу Правиштам Вишнупад, Штутарашата Шишимад Шили,
Бхакти Шируп Сиданти Госвами Махараджу, также моему Шикша, духовному учителю, Нитялилу Правиштум Вишнупад, Аштуда Рашада Шишима Шили Бхакти Виданти Нарайна Госвами Махараджу, также всем собравшимся здесь Вайшнав и Вайшнаве. So, yesterday you heard Mahaprabhu, he gave to Aran, to Nityananda Prabhu and Haridas Thakur, he go to door and begging, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. He begging to this holy name. Вчера мы слышали о том, как Шриман Махапрабху отправил раздавать святое имя Нитянанда Прабху, Шриман Нитянанда Прабху и Шрила Харидасу Такуру. Yeah, and yesterday you heard Mahaprabhu gave three orders. Yeah, three bhikkha. One is the Bola Krishna, one is the Bhaja Krishna, and the Kara Krishna Sikha, the three things. Yesterday you heard telling Bola Krishna, he telling, you can telling only if you want tell, only telling Krishna's name. Yesterday you heard what is the glory of this holy name. Yesterday you heard it. Вчера и Шриман Махапрабху тогда велел Нитянанде Прабху и Шриле Харидасу Такуру, чтобы они передали людям о том, что нужно совершать Боло Кришна, Баджа Кришна и Гора Кришна Шикша. И вчера было объяснение первого наставления Шримана Махапрабху для нас Боло Кришна. Сегодня мы будем изучать более подробно Баджа Кришна. Yeah, telling Bola Krishna, the Bhaja Krishna, telling if telling doing bhajan to Krishna, he telling if you do bhajan, you can don't do bhajan any demigod and any demigoddess. If one to serve to, only serve to Lord Krishna. Why? He is the supreme personality of Godhead. He is the yatechansakalapunsa Krishnastu Bhagavan Swayam. He is the not ordinary person. Итак, свой баджа нужно посвящать никому иному, кроме как Кришне. Никакому больше, никакому больше Богу, никакой больше богини, никакому полубогу, никакому полубогини. Почему? Потому что это именно Кришна, Верховная Личность Бога. Это Чамси Калапусам, Кришнасту Бхагаван Своям. Это Чамси Калапусам. Среди всех полных частей, то есть полных проявлений Господа. И среди всех частей этих полных частей, то есть даже среди всех проявлений Верховной Личности Бога, таких как Санкаршина, Мула Санкаршина, Маха Санкаршина, Каранда Кашая Вишну, Ширада Кашая Вишну, Вайкунха, Параматма, как угодно, все равно Кришна среди всех, да, мне даже, здесь говорится даже не о полубогах, а полубогинь, здесь говорится даже среди всех проявлений, истинно божественных, возвышенных проявлений, именно Кришна, Шри Кришна, является Верховной Личностью Богом. Именно Ему нужно посвящать свой баджан. Yes, certainly, if he is Sukhdev Goswami, he is the Brahma Gyani before. But he also, when the Krishna's glory, he also left this Brahma Gyan, he also came to Krishna, doing bhajan to Krishna. Мы говорили о том, что даже такие великие личности, как Шукадев Госвами, кто является вершиной Брахмагьяни. Что такое Брахмагьяни? Нам это сложно представить. Брахмагьяни — это те, которые осознали Верховный Брахман, которые поднялись выше матери. То есть это личности, на которых не влияет ни старость, ни смерть, ни болезнь. Они вечно юные, прекрасно, они совершенно освобожденные души. В полном смысле слова. Даже они преклоняются к совершать свой баджан, посвящать свой баджан Кришне. Yeah, well now coming Krishna, why doing bhajan to Krishna? He telling this world, if some most beautiful, only Krishna is the most beautiful, not any beautiful whole world, this world. How like Krishna is the beautiful? Как Кришна красив. Нет никого, кто бы мог сравниться с ним по своей красоте. Нет никого, кто бы был хоть как-то сравним с ним даже по его красоте. So when the Sukhdev Goswami, when he heard this Krishna, how is the Krishna very beautiful. So Chiradharani herself is the explain how Krishna is the very, very beautiful. Radharani she explained.
как Шукадев Госвами привлекся, когда он услышал, как Шримати Радхарани описывает красоту Кришны, он привлекся на этот стих Бхагаватам. Yes, they are telling, Valibaraha Pidam, Natavara Bapuhu, Karnayo Karnikaram, Biprata Bhasa Kanaka Kabisayam, Vaijayanti Chamala, Randhrana Veni Radhara Sudhaya, Purayana Gopa Vrindai, Vrindaranyam Swapada Ramanam, Pravishastat Gita Kirti. This is Venu Gita. Radharani explained how Krishna is the beautiful. Telling, oh Krishna, in a Baraha Pidam. This for this head is the he keep this the you know this is the Baraha Pidam. This is the what pra peacock feather. Now our Goswami is there explained why Krishna is in book peacock feather in head. Why? Когда Шримати Радхарани начинает описывать красоту Кришны, она начинает описывать с павлиньего пера, которое венчает голову Шри Кришны, Варха перам. И наша Ачарьи объясняет, почему она так делает, почему она начинает описывать свою красоту павлиньего пера, что стоит за этим. Индаван Прагуно? Хай. Loudly. Because it's peacock there rather now. Yeah. Then? Другие причины. Там много причин описывается. Okay, they are telling many meaning behind this is the why keep peacock feather. One meaning is the probably telling. This is the name of Srimati Radharani, they are writing there. But you cannot reading how this is, which there is some transcendental in the name of Srimati Radharani. So writing a name of Radharani, which language I don't know, they are writing, but they are the name of Radharani. Krishna, you know, this whole world is glory to Srimati Radhar. Glory is the go to whole world. So Krishna is the writing the, and he keep the head, this Radharani's name. Итак, существует множество объяснение, множество тайн, почему Шримати Радхарани, почему Кришна носит это перо и почему Шримати Радхарани, описывая Кришну, она именно указывает, начинает его это описание с описания павлиньего пера. Да, одно из них это то, что там написано имя Радхарани. Этими глазами невозможно это увидеть. Это вот, когда у нас будут трансцендентные глаза, мы увидим, что в павлиньем пере в этом красиво написано имя Радхарани. Yeah, so they are telling one region. Second region is telling this is the why keep the Radharani's name there. Oh, they are peacock feather is the carrying, he is the brahmachari. You know, peacock is the complete brahmachari. So Krishna, he liked to so much brahmachari, he keep the peacock feather. Mm-hmm. Can I explain what does it mean? Yeah. Okay. Другая причина, почему Кришна, Махарадж любит ее объяснять, это для нас более актуально. Кришна любит носить павлинье перо на голове, потому что павлины брамачари. Вот, я попросила, могу я об этом немного подробно сказать? Говорит, да. Что такое павлины брамачари? Павлины размножаются не таким образом, как все остальные животные и птички. В Ведах говорится о том, что когда павлиниха, она каким происходит, она выпивает слезу у павлина, и от этого появляются птенцы. И поэтому павлины относятся именно к брамачарям. Они всю жизнь брамачарии. И они никогда не занимаются воспитанием, никогда у них нет союза с противоположными. И именно поэтому, а поскольку Кришна очень любит брамачари, то есть что обозначает брамачари, который дает свое сердце только лишь Кришне и никому другому, это значит брамачари, то есть это как олицетворение преданного. Поскольку Кришна, он любит таких преданных, то он носит этих брамачари у себя на голове лично в качестве символа павлиньего пера. What did you tell?
I told that the peacock feather, they don't unite each other. The she peacock, she just drinking the tear, and by this, so because of the brahmacharya means you give full your heart to Krishna, like 100%. Therefore, Krishna so much, for Krishna, brahmacharya is so much dear that they keep them on their heart. Okay, Hare Krishna. So one reason, second reason, third reason, tell once Krishna he play flute. When Krishna play flute, when some peacock to dance, when saw the cloud in the sky, and when they are lighting there, until gada-gada-gada-gada, like this, you know, sound. Then peacock, that time he dancing. So once Krishna play flute, when peacock saw the Krishna's face, Krishna's beauty, he look like cloud. And this cloud look like it's heightening. And with this playing flute like this, gada-gada-gada-gada, sabda, like this, sabda. That time peacock became dance. Now, when Krishna play flute, now peacock to dance. When somebody to dance, he become happy. And when somebody happy, then they can get to everything to you. Our Indian culture, when somebody dancing, when somebody happy, take some money and do like this and offer to him. Like this peacock thinking, oh, I am so to just please Krishna playing flute, I am dance. Necessary, I can give something to Krishna. Then think what I can give to Krishna. Well, I have nothing. Only I feather I am. Then Then one fell down. Then he gave to Krishna. But this is the prem, love, affection. Then Krishna take and keep this head. Why this is the prem thing, you know? Другая причина, третья причина, почему Кришна носит павлинье перо у себя на голове. Потому что прежде произошла одна история. Однажды, когда Кришна играл... Вишвана Чакраварти Такур ее подробно описывает. Однажды, когда Кришна был во Вриндаване, находясь в лесу Вриндаваны, он играл на своей флейте, то был такой звук, такой низкий, красивый звук, напоминающий грохотание такое. Грохотание, не страшное грохотание, туч, огромных туч, как будто они сейчас набежали, и вот уже так гур-гур-гур-гур-гур. Ну, у всех, наверное, есть такой опыт. И этот павлин, он, поскольку во Вриндаване все любят Кришну, у всех глаза бхавы, когда этот павлин просто он услышал этот звук гур-гур-гур, и на фоне этого красивый, все это сочетание с красивой мелодией флейты, этот павлин был в таком экстазе, что для него, он когда он смотрел на Кришну, для него это было темное облако. Этот гром, его блестящие золотые наряды были словно сверкающие молнии. Павлин был в таком экстазе, что он просто стал танцевать под эту музыку. Как павлины танцуют? Они открывают, когда утром идешь, например, по парикраме, они перед дождем, они вот так раскрывают все свои перья, все на большое расстояние, хвост вот так раскрывается, и они начинают вот так кружиться, как каждый павлин подходить. И вот этот павлин, вот этот в экстазе, танцевал под ритм флейты Кришны. Он был настолько счастлив, когда все это закончилось, он думал, ну что же мне теперь дать, как мне ему отплатить за этот восторг, который я испытал. И у нас, говорит, в Индии Махарадж, говорит, когда танцор тебе какой-то очень нравится, то когда кто-то начинает танцевать, то люди готовы отдать все. У нас такая традиция, если кто-то танцует, то они просто вытаскивают деньги из кармана, делают ему такое легкое поклонение, как бы такое арати, и потом дают этому деньги. И вот этот павлин, который испытал этот невысочайший экстаз, он думал, что же мне теперь отдать Кришне? У меня же ничего нет, кроме перьев только. И тогда он вытащил у себя это павлинье перо и передал его Кришне. И Кришна, поскольку это был знак любви, знак премы, поэтому Кришна носит его на своей голове. Хорошо. So, they say that. And once Radharani, you know, he take the form of a peacock. So, Krishna, he so much like to Srimati Radharani. So, he keep the peacock. Well, maybe everybody went to Barsana, there one place is the Marukuti. Yeah, there. Once Radha Krishna, they are sit together. And one mirror. Then both reflection came to there. Then Krishna, then Radha Rani tell you, oh Krishna, can you glory you how my face look like?
Then Krishna telling, oh Radhe, your face look like very beautiful. You like it. Chandra Nani. Chandra stuff. Nani. You know? Chandra meaning moon and Anand meaning the face. Your face like this one, moon face. Yeah. But Krishna telling Chandra. But he is the opposite gopi of Krishna. You know, they are two Krishna's two most beloved gopi. If two beloved gopi, one person cannot look to another, you know. So he's some jealous. Yeah. So then he became Radha and tell, oh, now you're remembering the Chandravali. So yeah. So you are telling Chandranani. Then you see he became very upset. Yeah? Well, you know, you are outside black and inside you are so black, you know. So you know how many fault of Chandra? So many fault of the moon. When Purnima is the full moon and Prathama Didya declare Amavasya complete is the dark. My face always like this moon. My face beauty not going in a increase, not decrease, always the increase, always the full. So there are some spot also this moon, but my face is spot. And where he came from, this is the ocean. Ocean is the, like this salty water. I am my father is the salty Brishavani Maharaj. Well, you are so, you know, nutty, you know, then Radharani became very upset. Другая объяснение, которое дает Вишвана Чакраварти, такое красивое, почему Кришна носит павлинье перо на своей голове, заключается в том, что однажды, когда после очередной обиды друг на друга, точнее Радарани очень обиделась на Кришну, Кришна, чтобы ее удовлетворить, он оделся павлином, очень красивым павлином, и стал танцевать среди павлинов. Там есть такое, на Варшане есть одно такое место, называется Моркутир. Ему надо наверх туда подниматься, и там нарисована картина, как приблизительно это было. В Санатане тоже есть такая картина, где Рада и Кришна в павлинях нарядах сделала, танцует. И когда Кришна, Радарани услышала о том, что там красиво кто-то играет на флейте, безусловно, это Кришна, она потом увидела, что это там очень еще красивый павлин танцует. Ее обида сразу прошла, она тоже оделась, ее саки одели ее как красивую павлиниху, и она присоединилась к нему в танцы. То есть они вдвоем в центре танцевали, а вокруг остальные павлины там были в экстазе. И после этого там изображение в этом Моркутире, как Кришна, он укладывает красиво волосы Радарани. Там Радарани смотрится, и когда он укладывает, Радарани попросил, опиши еще так же мою красоту. И Кришна начал описывать, о, ты так прекрасна, твое лицо, оно словно Чандрана, не хотел сказать он. Но только он произнес слово Чандра, то есть лицо Радарани полностью изменилось, потому что Чандра, это имя Чандравали. То есть ее соперницы, куда постоянно Кришна приносит так много боли и уходит туда по непонятно каким причинам. И поскольку она твоя соперница, то все, что связано хоть как-то с ее именем, то это просто для женщины становится просто невыносимым. Даже эта полная луна, которая, казалось бы, совершенно, даже в ней можно увидеть все эти недостатки. И тогда Радарани, она обидчиво стала говорить Кришне, «Ты сравниваешь мое лицо с луной, но что ты в этой луне нашел? Да там так много пятен, так много отметин. Разве на моем лице тоже много пятен? Там эта луна, она все время меняет свои формы, она становится, то есть она становится все худее, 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 пока полностью не исчезает. Ты считаешь, что у меня такое лицо, говорит она обидчиво Кришне. Луна появилась из соленого океана. Ты считаешь, что мой папа соленый, да? Она стала ругать Кришну за то, что тот назвал ее Чандравали. Но потом Кришна объяснял о том, что уже успокаивал о том, что он совсем не это имел в виду. Но там была уже следующая история, после этого опять Радарани вошла в мант, и она удалилась в другой кутир. Yeah, now Krishna telling, oh Radhe, why are you upset? I am not telling what is the bad quality in moon. I only tell what is the good quality in moon. You know, moon is the
whole day everybody doing hard work. When night time sleeping, coming this, you know, the rage come from the moon. This rage is very sweet. And this rage gives so much strength. And there gives nice nectar. Yeah? Like this nectar. Krishna telling, oh Radhe, your face like this moon, and come this rage. I am one a bird. Which bird is drinking only this rage? Well, your face look like so beautiful. Otherwise, I am drinking your in rage of, you know, this one kind of bird. You know, this bird only drinking the rage of moon. Only I am drinking your, you know, face which can be rage I am drinking. So there are some good quality. They are explained why thinking is a bad thing. You. И тогда Кришна, он тогда успокаивал Радхарани, Рады, ну почему ты думаешь всегда именно о плохом? Я совершенно не хотел, сравнивая твое лицо с луной, я не хотел, не имел в виду, что у тебя есть ее недостатки. Я хотел сказать о том, что у тебя есть ее достоинство, у нее ведь тоже есть все-таки достоинство. И достоинство в том, что когда люди все изнывают от жары, жары днем, то ночью, когда сходит луна, все наполняется энергией этой живительной, прохладной, облегчающей энергии, которая дарует нам это некоторое наслаждение. Я сравнивала то, что твое лицо, это то самое наслаждение для меня, для той птицы, которая жадно старается пить только лишь свет этих лучей луны. Я совсем не имел в виду те плохие качества. Yeah, so then now Krishna becomes so upset Radharani when man, he asks to Lalita telling, oh, if you want to please to him, Radharani like so much, you know, bigger dance, he can take the form of, become to dance, maybe Krishna he become please, yeah, then Radharani become please, then Krishna please to Srimati Radharani take the form of bigger. And he do dance, but there are so many people who dance. Well, Krishna dance some different. Why? He is on one place to Srimati Radharani. Then Radharani telling, oh Lalite, why this peacock attract to my mind? You know, why? And this is completely different to dance. Then Lalita tell, oh, he is the Shyamasundara himself. He want pleased to you, so he take peacock. Oh, then Radharani heart become melted. Oh, he want pleased to me, take the peacock form. Then Radharani herself take the peacock form. They are both to dance there, so they are placed named the Mayurkuti. То есть сначала расскажу тогда, когда Радхарани была, когда Кришна обидела Радхарани, Радхарани на него обиделась, она его еще назвала: «О, ты черный, ты оказывается черный не только снаружи, ты еще черный внутри», говорила она. Вот. А теперь Махарадж он объясняет о том, что вот этот танец павлиньи произошел после обиды, когда Радхарани обиделась, что Кришна сравнивал с ее луной, вот тогда она его оставила и ушла там в тот свой кутир, ман-кутир там находится. И тогда Кришна на том же высоте, на соседнем холме, как раз он и устроил этот танец с павлинами. И Радхарани, когда смотрела, и из окна подумала, какой странный танец, непонятно, почему мне так сильно нравится тот павлин. И когда Лалита подсказала о том, что это не просто павлин, а о том, что это Кришна, тогда Радхарани, чтобы тоже порадовать его, доставить ему удовольствие, она оделась в павлиньях и присоединилась к нему в танце. Yeah, so Krishna, Radharani take the form of peacock, Krishna, he gave this peacock feather, telling another meaning, telling, you know, Krishna's one name is the Natavar. Yeah, Natavar. Yeah, Natavar meaning, you know, this is Krishna, you know, this is Natavar. The peacock dance is a very beautiful dance. So Krishna, he gave this peacock feather, meaning, you know, how many person do dance? I am the topmost dancer of this whole world. So this is the very glory, this, you know, this is the story of the glory of, this is the heartily. This is the glory of Krishna, victory of Krishna is the topmost dancer. Другая причина, почему Кришна носит на своей голове павлинье перо, это в том, чтобы весь мир знал, кто является лучшим танцором. То есть Шива его называют Натарадж, то есть он царь танца. То есть он своим танцем он способен даже разрушить весь мир. А Кришна, он выше этого, Натавар. На санскрите это обозначает, то есть это превосходная степень, когда описывается, Натавар.
Вот Кришна, он нет никого выше, кто бы мог бы сравниться с ним в танце, в качестве победы над танцем, в качестве как флага над куполом у Кришны на голове это павлинье перо. Где? Туласи Вриндаван Вихари Лал Ки. Нитай Гаур Према Нанде Хари Хари Го. Can I speak some glory japa? Ne? Take care, sir. Well, then continue I telling after this slok. Haribo? After this, explain this whole slok after. Okay. How to tell your mind, you can give to him. I told this slok, not completely I explained. After now, after that. После вас он потом даст дальше объяснение этого стиха. Glories of Holy Name. Yeah, yeah. Krishna is telling, Bhaja Krishna, Bola Krishna. Омагьяна Тимирам Гасия Гьянам Джана Шалака и Чакшурам Литамина Тасма Ши Гурове Нмаха Гурове Гаура Чандра и Радика и Тадала и Кришна Кришна Бхактай Тад Бхактай Намо Намаха Ванча Хам Патрубеш Чакри Пасина Певача Пацита Нам Паване Пьо Вайшнаве Пьо Намо Намаха Наратам Даста Курбов Баджани Эйбару Карона Кора он говорит Харистане Апаратхи Тар, Харина.